Ну вот и август начинает подходить к концу, а горячих новинок мы так не увидели. Хотя несколько можно отметить. Ильблади, Синуа Сачрифичи, проект от студии Нины Теоры, который должен был пылить наши полки уже как 3 года, так как его анонсировали в 2014 году. Является приключенческим экшеном, вдохновленным кельтской и скандинавской мифологией. Главным героем выступает девушка по имени Синуа, которая отправляется в чрезвычайно опасное путешествие в ад. Героиня игры подвержена многим психическим расстройствам, с последствиями которых предстоит бороться не меньше, чем с адскими созданиями. От суровых скитаний по аду перейдем к чуть менее суровым поискам древнего артефакта Бивенганиши. Да-да, новый Uncharted на подходе. И в этот раз мы сможем поиграть за 2 очаровательных девушек, Зиту и Гиту, то есть, Надин Росс и Хлоя Фрейзер. С 2 тян мы знакомы со 2-й и 4-й игр данной серии. Что же, если разработчики сумеют удержать планку предыдущей части франшизы, Uncharted 4, то каждый цент из запрашиваемых $47 будет оправдан. А вот неожиданный вопрос: есть среди нас фанаты стратегий? Впрочем, неважно, ведь выход дополнения к культовой пошаговой стратегии XCOM 2, War of the Chosen, не оставит равнодушным никого. Заядлым геймерам предоставит еще больший выбор классов, оружия, а также возможность выбрать одну из 3 ячеек сопротивления инопланетным интервентам. Что примечательно, сопротивленцы из одной ячейки ненавидят своих товарищей по оружию из другой. Ох уж эти люди. Удовлетворив информационную потребность стратегов, не могу не обрадовать графоманов и фэнов интерактивного кинца. Недавно анонсировали новую часть игры Life is Strange, Before It is Storm. Об игре пока нихуя не известно, кроме того, что весь кинчик будет состоять из 3 эпизодов, первый из которых выйдет уже в конце августа. К тому же, будет доступна бонусная глава, в которой может поиграть за юную Макс Скалфилд. Йоу собаки, я Наруто Узумаки. Не знаю, охуеете ли вы, уважаемые зрители, узнав, что 10 апреля произошел перезапуск серии игр Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Trilogy на Next Gen консоли. Да, теперь можно будет смотреть за метанием шаринганов, или розенганов. Мне похуй. Full HD 1080. Будем ждать горячей осени, и не менее горячей зимы. Всем пока, попугаи.